Сегодня в программе. В рубрике «Уроки доктора Уманской» мы продолжим знакомство с ее методикой естественного оздоровления. Следуя ее рекомендациям, можно не только защитить себя от многих болезней, но и до глубокой старости оставаться активным жизнелюбом. Раздражают ли вас храпящие люди? Вы толкаете их в бок, ругаете, психуете? А ведь им нужна серьезная медицинская помощь, потому что храп – это расстройство сна, которое медленно разрушает здоровье человека. И в рубрике «Зубной вопрос» нас ждет встреча со стоматологом. О нет, не спешите выключать телевизор, ведь сегодня речь пойдет о том, что нам надо знать, чтобы никогда не чувствовать зубной боли и иметь ослепительную улыбку. Здравствуйте, дорогие телезрители! Мы продолжаем наше занятие. Мы уже говорили с вами, пятая зона. Вот если согнуть так голову, то вы видите, вот выступает седьмой остистый отросток седьмого шейного позвонка, в районе которого и находятся с двух сторон вот эти звездчатые ганглии, которые уже теперь непосредственно управляют сосудистой реакцией сердца и бронхов. Поэтому вы понимаете, что люди, которые много сидят за компьютером, много читают, много пишут, они должны постоянно проводить воздействие на эти зоны с целью восстановления кровообращения, прежде всего в самих ганглиях, питания самих ганглиев, чтобы в них, в этих ганглиях, не возникало ухудшение работы самих нейронов, и это ухудшение работы нейронов не повлекло и ухудшение работы сосудов кровеносных рук, и сердца, и, как я уже сказала, бронхов, трахеи, пищевода, то есть те, которые непосредственно вот управляются этим организмом. Мне еще хотелось бы вам, чтобы вы что понимали. Ведь одинаково плохо. И если сосуд сужен и длительное время находится в этом состоянии, и когда он расширен, то тоже это плохо. Реакция сосуда и нерва его оплетающей должна быть столь быстрой, столь мгновенной, что он должен своевременно открывать сосуды, расширять сосуды, чтобы немедленный произошел приток крови. И он же должен, и, собственно говоря, сузить, когда надо, эти сосуды, для того, чтобы тоже правильно работал орган. И это настолько важные структуры, что им необходимо уделять внимание от рождения до самого последнего дня. Я вам должна сказать, у меня есть больные, которые, ну не больные теперь уже, но люди, которые как бы наблюдаются уже у меня где-нибудь там 25-27 лет, которые начали свое наблюдение в свои 58, 60, 65 лет. Им теперь уже 90, 92, 94 года. Но я вам хочу сказать, мне нравится, что они и выглядят хорошо. Не вот так очень, как иногда смотришь на старенького человека, а он настолько с измененным и лицом, и с таким измененным вот таким каким-то габитусом человеческим. А это люди, которые, когда занимаются постоянным воздействием на структуры, регуляции, прежде всего их старения, они, конечно, и выглядят хорошо, и мыслят хорошо. И я бы хотела, чтобы каждый человек, который слушает нас, проникся тем, что, еще раз я говорю, здоровье – это драгоценность, и притом единственное, ради которого стоит
не пожалеть ни сил, ни времени, ни социальных благ и даже частицы самой жизни, потому что жизнь без здоровья становится нестерпимой и унизительной. И вот эти зоны, о которых мы говорим, и являются частью того, что позволяет человеческому организму быть отрегулированным и проконтролированным, и доведенным до нормального состояния, потому что это самые важные зоны регуляции жизнедеятельности человека. Итак, мы сегодня поговорим о храпе. Часто это воспринимается как безопасный, но мешающий только окружающим звуковой феномен. К сожалению, это далеко не так. Храп – это действительно звук, это звук бьющихся друг от друга дыхательных путей. Ну или небо, а дыхательные пути. То есть это признак сужения дыхательных путей. Может быть действительно неосложненный храп, когда дыхательные пути открыты, небо бьется, и кроме как соседу или супругу ничего не мешает. Но когда дыхательные пути спадаются вообще, то это уже не просто храп, это уже болезнь остановок дыхания во сне. И данная ситуация, она чревата тем, что человек может 8 часов спать, и у него за ночь может быть 300, 400, 500, 600 остановок дыхания. 8 часов человек спит, из них 3-4 часа человек не дышит. И это уже не просто храп, богатырский храп или, так сказать, здоровый храп. Это уже храп, который сопровождает болезнь остановок дыхания во сне, или, говоря медицинским языком, синдром обструктивного апноэ сна. И это уже та ситуация, которая существенно увеличивает риск различных заболеваний. Прежде всего сердечно-сосудистых, артериальной гипертонии, нарушения ритма сердца, инсультов, инфарктов и, увы, внезапной смерти во сне. Кроме этого, вы представляете 600 остановок дыхания за ночь, и каждая остановка заканчивается тем, что мозг начинает просыпаться и пытаться открыть дыхательные пути, после чего человек всхрапывает. Так вот, каждая остановка дыхания заканчивается микропробуждением мозга. И получается так, что человек спит, а его кто-то 600 раз в бок толкает и говорит: подыши. То есть сколько бы человек ни спал, он не может выспаться. А отсюда это поверхностный, беспокойный, неосвежающий сон, это усталость, разбитость с утра, это тяжелейшая дневная сонливость. Ну, может быть, вы сами встречались с людьми, когда человек, сидя в компании, сидя на собрании, совещании, засыпает и начинает храпеть. Но обычно люди подшучивают, говорят: вот там ленивый или что-то в этом роде. Но часто это проявление болезни остановок дыхания во сне. Особо опасная ситуация складывается тогда, когда человек сидит за рулем автомобиля. Тяжелая дневная сонливость приводит к тому, что увеличивается риск засыпания за рулем и, соответственно, риск дорожно-транспортных происшествий. По данным статистики, в 3-7 раз аварийность за рулем выше у пациентов с средней тяжелой формой синдрома обструктивного апноэ сна. И в некоторых странах это является фактически декларируемым заболеванием. То есть, если это заболевание выявляется, то врач должен информировать соответствующие лицензирующие структуры, и это может являться основанием для отзыва водительского удостоверения. То есть это как такие же болезни, как эпилепсия, допустим, или какие-нибудь другие. То есть это очень серьезная медицинская социальная проблема, которая и мешает человеку жить, и порой мешает жить окружающим, и увеличивает риск каких-то расстройств здоровья самого человека. Как мы можем поставить диагноз? То, что человек храпит, это без проблем, да, так сказать, любой окружающий ему укажет на это. А вот как заподозрить болезнь? Если у человека есть не просто храп, а паузы в дыхании или фактически остановки дыхания с последующими громкими всхрапываниями. Если вот эта ситуация возникает часто или порой прямо циклически, то есть человек затихает, затихает, всхрапывает, и это уже та ситуация, которая должна насторожить окружающих и насторожить самого человека. И если при наличии остановок дыхания во сне у человека также отличается поверхностный, беспокойный, неосвежающий сон, артериальная гипертония, прогрессирующее нарастание массы тела, у мужчин снижение потенции и тяжелая дневная сонливость, то это практически точно указывает на то, что человек болен и что его нужно лечить. Как мы можем помочь? Тактика лечения, она зависит от сочетания причин и тяжести болезни. И далеко не обязательно, как в рекламе, которую достаточно активно, допустим, в интернете можно прочитать, центр рекламирует, что приходите к нам, мы вам отрежем небный язычок, и все будет замечательно в 100% случаев навсегда. Но, к сожалению, это очень далеко от истины. Храп имеет разные причины, разную степень тяжести. И у всех пациентов с храпом
отрезать небный язычок или вмешиваться только лишь на небе, это все равно, что, допустим, при болях в животе у всех удалять аппендикс. Ну, наверное, кому-то поможет, а большинству, может быть, и нет. Так вот, прежде чем предпринимать какие-то лечебные мероприятия, нужно поставить правильный диагноз. Да, действительно, небо может быть причиной храпа, но также могут быть причинами храпа затруднения носового дыхания, особенности строения нижней челюсти, большие миндалины, снижение функции щитовидной железы, такое заболевание гипотиреоз, ожирение банальное, тоже одна из основных причин храпа. Тяжесть заболевания тоже очень разная бывает, от неосложненного храпа, как я говорил, и до болезни остановок дыхания во сне, когда у человека несколько сотен раз за ночь спадаются дыхательные пути. Для того, чтобы оценить причины, нужно просто тщательно обследовать человека. Для того, чтобы осмотреть фактически его. Для того, чтобы установить степень тяжести, вот здесь достаточно сложные методы исследования применяются, так называемая полисомнография, когда на человека одевается масса датчиков, и мы смотрим храп, дыхание, насыщение крови кислородом, структуру сна, двигательную активность, и порой еще на видео это можно регистрировать. И мы можем точно определить степень тяжести состояния, и дальше уже определять тактику лечения. Но здесь методы можно разделить на такие вот три группы. Первая группа это из серии «Помоги себе сам». Да? Иногда достаточно 3-4 килограмма веса сбросить, если человек недавно начал храпеть на фоне набора массы тела, и человек перестает храпеть, не надо ничего отрезать. То есть просто банальный здоровый образ жизни. Обязательно стараться нормализовать носовое дыхание. Вообще лечение храпа, если есть проблемы с носовым дыханием, начинается всегда с восстановления носового дыхания. Нужно пообщаться с лор-врачами, соответственно, чтобы они предприняли какие-то усилия для нормализации носового дыхания. Следующее, такая достаточно простая ситуация, особенно при позиционных формах храпа, когда человек, допустим, преимущественно храпит на спине. В этой ситуации можно взять футболку или ночнушку, сзади между лопаток пришить карманчик и туда положить теннисный мячик. Соответственно, переворот человека на спину приводит к тому, что он просыпается. Вместо того, чтобы кто-то там в бок толкал и говорил: перевернись на бок, это стандартная фраза, так сказать, партнеров храпунов, человек сам просыпается и переворачивается на бок. Конечно, это немножко страусиная тактика, то есть это не лечит, собственно, храп, но позволяет ситуационно существенно его облегчить при позиционных формах храпа. Также курение очень существенный вклад вносит в храп. Это отек слизистых, это хроническая химическая травма, небо провисает, оно становится дряблым и, соответственно, больше вибрирует и, соответственно, больше феномен храпа. Поэтому по возможности желательно ограничить или прекратить курение. То есть я, конечно, такие банальные достаточно вещи рассказываю: вес, да, нормальное носовое дыхание, курение, но порой применение комплекса этих мероприятий вполне достаточно, чтобы человека избавить от храпа. Следующее, что можно предположить, это комплекс так называемых ситуационных мероприятий, когда применяются различные, они в аптеках продаются, таблетки от храпа, спреи или специальные такие вот ингаляторы, которые, в основном принцип их действия заключается в том, что они обладают противоотечным действием, соответственно, уходит отек глотки, она становится шире, и плюс еще немножко дубящим действием, то есть небо становится поплотнее и меньше вибрирует. И эти препараты можно применять курсами тогда, когда максимально нужно облегчить храп. Например, это поезд, самолет, гостиница, больница. То есть те ситуации, когда вот в какой-то человек попадает в неприятную обстановку, да, и нужно постараться облегчить храп. Но если мы имеем тяжелые формы болезни, то, увы, легких путей нет. Но мы можем помочь. Для этого применяется специальный компрессор, который через трубку и маску, которая устанавливается на нос, подает в дыхательные пути небольшую струю воздуха и механически их раздувает. Как только мы достигаем того давления, которое не дает спадаться дыхательным путям во время сна, мы храп и остановки дыхания во сне устраняем. То есть это как пневматическая шина работает. Как только мы подали то давление, которое ее открыло, мы нормально ездим. Да? И здесь, как только мы подали ту струю воздуха, которая раздула дыхательные пути и не дала им спадаться во время сна, мы нормально, без храпа спим. В чем плюсы и минусы метода? Плюс метода в том, что он практически 100% эффективен, вне зависимости от исходной степени тяжести, даже у очень тяжелых больных. То есть, единственное, что чем тяжелее форма, тем выше мы должны подавать давление, чтобы открыть дыхательные пути.
Метод имеет, конечно, и свои относительные минусы. Прежде всего, он не излечивает. То есть с этим прибором нужно спать постоянно. Ну или, по крайней мере, регулярно. Обычно технически это реализуется так. Если мы ставим диагноз болезни, то мы инициируем лечение в клинике. Фактически это занимает 1 ночь, когда мы подбираем лечебный режим, когда мы объективизируем картину того, как мы человека полечили и достигли ли мы положительного эффекта. И после этого человек может свой аппарат применять в домашних условиях. В общем-то, это достаточно простое в обслуживании оборудование, ну, по размерам, так как пол персонального компьютера. То есть это далеко не обременительно, даже если человек ездит, допустим, в командировки, в путешествия, на отдых. Хотя, конечно, определенные минусы есть. Минус в том, что, как я сказал, аппарат не излечивает, нужно регулярное лечение. Второе, что социально нагрузочно, то есть все-таки аппарат, трубка, маска, да, как окружающие будут на это реагировать. Хотя здесь надо сказать, что, может быть, у людей помоложе это и представляет проблему, у людей постарше, наверное, сам по себе храп, который там много лет мешает супругу или супруге, да, и мы его устраняем, то прибор воспринимается как спасение от храпа, а не как какое-то зло. Ну и последний минус может быть, что это достаточно дорогое удовольствие для персонального использования. Современные типы аппаратов стоят где-то от 1000 до 2500 долларов США. Но здесь вопрос такой, лечение инсультов, лечение инфарктов, это тоже крайне дорогое удовольствие. А если еще и инвалидность после этого наступила, то уж тут нужно подумать 10 раз, то ли потратить некоторую сумму на то, чтобы этого не произошло, или уж лечить возможные осложнения. Итак, если вы храпите, то обратите внимание на свое здоровье. Конечно, можно иметь неосложненный храп, который не приводит к каким-то расстройствам, собственно, здоровья или осложнениям. Но если храп сопровождается остановками дыхания во сне с последующими громкими всхрапываниями, если у вас отмечается утренняя артериальная гипертония или ночная артериальная гипертония с кризами, то есть с резким повышением артериального давления, если у вас прогрессивно нарастает масса тела, если беспокоит учащенное ночное мочеиспускание и тяжелая дневная сонливость, это основные симптомы тяжелой формы болезни остановок дыхания во сне. И в этой ситуации нужно уже обращаться к врачу. Этим занимаются сомнологи. Это такая специальность, то есть сомнолог, врач, занимающийся расстройствами сна. В лабораториях сна или в специальных сомнологических центрах. Там проводится специальное обследование, которое включает осмотр пациента и полисомнографию, то есть исследование ночного сна, и ставится точный диагноз. Здравствуйте! Сегодня хотелось бы поговорить о проблемах, с которыми встречается наше население, можно сказать, ежедневно. Вот в частности в стоматологии самые распространенные заболевания, которые поражают население практически 90%, а то и более, это кариес зуба и болезни пародонта. Хочу сказать, что красивая здоровая улыбка, она является элементом вообще культуры человека, его воспитания, это имидж в обществе, это привлекательность. Но надо сказать, что, к сожалению, наше население не может хвастаться этими результатами. А вот по России средние показатели заболеваемости кариесом, начиная с раннего возраста, к примеру, с 3 лет, уже поражены 3-4 зубика. Это, в общем, катастрофа, и это большая проблема, которая стоит перед стоматологами нашими, в частности, России. И постепенно эти показатели увеличиваются, и к возрасту 60 лет во рту остается, можно сказать, еще не совсем пожилого человека, 4-5 зубов. И вот эта проблема, с которой мы стараемся бороться. И на сегодняшний день развеян миф о том, что эти болезни не могут быть победимы. Кариес зуба. Как он начинается? Казалось бы, вот здоровый зуб, все прекрасно, все хорошо. Но появляется вот такая полость в зубе, дефект твердых тканей, который инфицирован,
и который распространяется по внутри зуба, это вот мягкая ткань пульпа, возникает пульпит, болезненное состояние, с которым приходит к нам в клинику, а далее и инфекция переходит за корень, и возникают абсцессы, флегмоны, вплоть до смерти пациента, потому что мы имеем по России показатели смертности и среди детского, и среди взрослого населения. Это вот одна проблема, основная кариес зуба. А надо сказать, что параллельно с этой проблемой есть еще другое заболевание, с которым также имеются осложнения. Это болезни тканей пародонта, то есть начинается с воспаления десны, казалось бы, самым-самым незаметным, потом это воспаление увеличивается, и откладывается здесь зубной камень, разрушается костная ткань, зуб расшатывается и удаляется. Могла бы продолжить этот перечень заболеваемости по своей значимости, но хотелось бы остановиться на причинах, вот, основных причинах заболевания как кариесом, так и болезни пародонта. И это 3 основные причины. Первое – это зубной налет. Не сам зубной налет, а его микроорганизмы, то есть бактерии, которые способны разрушить эмаль зуба, и вот в виде такой полости разрушаются твердые ткани и приносят массу проблем. Это основная причина. Вторая причина – это сахара пищи или напитков, то есть это углеводы. При взаимодействии бактерий налета и углеводов образуется молочная кислота, которая очень агрессивна. И, казалось бы, вот эмаль – это самая твердая ткань, костная ткань у нас в организме. Но кислота настолько агрессивна, настолько токсична, что она способна разрушить вот эту эмаль. Ну и, наконец, последнее. По России большинство регионов отмечается сниженным содержанием фтора в окружающей среде. Это и в питьевой воде, и в пище, и в напитках, и в воздухе. И этот дефицит фтора тоже определяет у нас так называемые понятия кариес-резистентных людей и кариес-восприимчивых. Кариес-резистентные – это те, которые устойчивы к действию факторов окружающей среды, в частности налета, углеводов. И кариес-восприимчивые – это те, которые уже ткани, которые очень быстро подвержены распаду, разрушению и всем заболеваниям. И поэтому, если говорить о том, как можно предупредить эти заболевания, да, на сегодняшний день есть программы профилактики, есть методы и средства профилактики, которые, можно сказать, не допускают вот этого разрушения. Почему? Потому что вообще не сразу появляется вот такая полость в зубе, а начинается с маленького матового пятна на поверхности ткани зуба, то есть эмали, когда только-только начинается. Причем это пятно возникает, если снимете зубной налет, удалите его, вот и увидите, что под этим зубным налетом находится вот это пятно. Пятно, которое матовое, белое, оно может быть и пигментированным несколько, но оно еще вот в этом состоянии можно вернуть, можно применить профилактические средства и не допустить дальнейшего разрушения. И поэтому средства, которые мы говорим при профилактике, это обязательно устранение зубного налета, его удаление. Удаление зубного налета в основном, естественно, что с помощью чистки зубов. Но, казалось бы, самая рутинная, простая процедура чистка зубов, но наше население, к сожалению, не все правильно этим занимаются. Не знают, как правильно
и как грамотно проводить эту процедуру. По оценкам специалистов, сегодня 30% россиян вообще не чистят зубы, а еще столько же делают это только раз в неделю. Кроме того, в нашей стране есть семьи, где имеется всего одна зубная щетка, и ею пользуются все по очереди. Если в Японии, например, чистят зубы все, то в России, по статистике, норма потребления зубной пасты на одного человека составляет 1,5 тюбика в год. А в Америке люди прямо-таки ломятся к стоматологам. Звезды Голливуда своими лучезарными улыбками провоцируют совершенно здоровых людей на ненужный им визит к дантисту. Люди приходят отбеливать зубы или исправлять их форму без каких-либо на то показаний, а только насмотревшись журналов со знаменитостями. В Великобритании и Австралии больше всего подвержены зубной паранойи люди в возрасте 30-40 лет. А вот пожилые англичане и австралийцы, которым за 70, к этому абсолютно безразличны. Профилактикой необходимо начинать с беременной женщины. Вот беременная женщина, в то время, когда у нее как раз остро встает вопрос о здоровье как самой ее, так и своего младенца, которого она ожидает. И если научить беременную женщину правильно следовать всем профилактическим мероприятиям, то естественно, что это трансформируется на ребенка, которого она также бережет от тех факторов, причинах, которые могут возникнуть при заболеваниях этих. Наконец, устранение зубного налета – это одна из причин, один из компонентов профилактики. Следующее – это снижение употребления углеводов. Если применять углеводы, то есть сахара пищи, в период приема пищи, 2-3 раза в день, предположим, во время приема пищи, то это не так страшно. Особенно после того, чтобы вот после приема пищи и приема сахаров можно прополоскать рот. А некоторые сейчас наши рекомендации лучше бы еще и почистить зубы или прополоскать какими-то растворами, которые способны действовать на этот зубной налет. Ну и, наконец, последняя причина, о которых мы говорили, и влияние на нее, это восполнить тот дефицит фтора, который находится в окружающей среде, который недостаточен в питьевой воде, восполнить средствами профилактики, средствами гигиены, куда включен состав этих средств фтор, как мы говорим, он в виде фторида натрия, который может восполнить и поддерживать резистентность твердых тканей зуба. Основной целью своей ставить не допустить кариеса, особенно у маленьких детишек, когда они прорезываются зубки, временные или, как раньше мы говорили, молочные зубы. И с момента прорезывания этих зубов уже за ними ухаживать, тогда кариеса точно не будет.